Добрый день. Olá, Здравствуйте, olá, доктор Dr. Leitman. Leitman. Мы Olá. продолжаем серию передач «Духовное состояние». Continuamos a Сегодня мы nossa série de рассмотрим conversas одно sobre из estados духовных состояний, espirituais. E que hoje vamos называется analisar um estado большой espiritual сброд или chamado великий сброд. multidão, С точки зрения Каббалы мы знаем, Erevrav. что De относительно acordo духовной com a работы sabedoria da существует Kabbalah, вообще все é общество possível можно dividir разделить a на sociedade em три três части. partes, И внутри человека, dentro и ou fora de внешнее uma общество. То есть pessoa. первое — это люди, Primeiro de которые que стремятся tudo, к as Творцу, pessoas они que anseiam называются alcançar в o Торе Criador em Исраэль. Torá, chamados de Есть Israel. народ, египтяне, Segundo, по-разному há они uma тоже parte называются в exterior разных chamada de рассказах, и Egito e это tem люди, которым diferentes духовное вообще nomes. как бы As не pessoas a важно, quem a они заняты на espiritualidade вполне não материальных interessa de forma каких-то alguma своих estão потребностях. ocupadas em И третье — satisfazer это suas люди, которые necessidades они materiais. называются E большой сброд, это terceiro, люди, existem которые pessoas que são богобоязненные с chamadas одной de стороны, multidão. и с другой Por um стороны lado temem ao они хотят Criador, mas использовать por связь outro lado querem usar a sua с ligação com o Criador Творцом para o ради seu себя. То есть benefício. работают на Ou себя, то seja, есть на fazem фараона, tudo на себя и perto на pelo фараона одно и seu то же. benefício, И pelo вот faraó, интересно, que é a что mesma coisa. расскажите, Dr. Leitman, a pergunta é como é возможно ли possível вообще, usar o как Criador ou a возможно conexão использовать com Ele para benefício Творца и próprio. связь с Ним Sempre ради pensei que себя? isso não fosse possível. Это же Ou вообще, по-моему, será que é невозможно. Или possível? можно? Если я посмотрю вокруг себя на весь мир, то весь мир Se olharmos à nossa более-менее volta, a maior parte верит в das Творца, pessoas то, что acredita no существует такая Criador высшая ou numa сила. força superior. Смотри, сколько всяких храмов Olha понастроено as на velhas земле, casas всевозможных, de oração всевозможных конфессий, всевозможных que foram construídas pelo mundo inteiro, сортов, что ли, de todos видов. os tipos, И все это выражение que na связи, realidade желания expressa o связи, desejo do homem стремление человека de se к связи с conectar Творцом. com o Criador. Так что я бы сказал, что Eu diria практически que, на na самом verdade, деле настоящего praticamente não атеиста, existe um verdadeiro ateu, который alguém полностью que se отрезает desconecte себя от Творца, нет такого. completamente do Criador. 2% Não в мире, я existe читал isso. как-то. Há 2% 2% атеистов. de ateus no mundo. Если покопаться, то Mesmo этого assim, нет. Потому что se заложено в нас analisarmos внутри bem, изначально nem estes existem, точка связи с высшей porque em силой. nós está implantada, Насколько desde o она início, a centelha de поднимается conexão в com a человеке, força насколько он superior. ощущает это, нет, когда Quanto ela se любого manifesta человека na может загнать в pessoa e такое quanto ela состояние, sente когда isto он depende. потребует веры с Qualquer Творцом. pessoa Потому что у pode него ser не останется levada a um никаких estado em que более ela clame больше por uma conexão com o оснований Criador, для того, чтобы вообще porque ela não существовать, terá как-то mais nenhuma outra продержаться в base ou этом мире и motivo так para далее. existir, para se Так sustentar вот, neste mundo e assim por diante. люди, поэтому все делятся четко на два сорта. Один Assim, сорт as людей pessoas se dividem это те, claramente которые em живут dois нормальной tipos. жизнью и Um используют tipo são свою aqueles que vivem uma связь vida с normal e Творцом utilizam для sua того, conexão com o чтобы Criador para adicionar a este добавить mundo в mais этом мире confiança em si себе mesmos, diversas уверенности, sensações. всевозможных ощущений. Это São обычные верующие pessoas люди всех crentes мастей, comuns, которые de только todas есть. as denominações que existem, Тех de todas as конфессий, неважно confissões, não какие. importa Они могут быть quais. очень Elas различные, podem даже ser muito противоположные, diferentes, даже até mesmo противоположные opostas, противники. até mesmo Но неважно, они antagonistas, все равно mas относятся к isso não высшей силе, importa. называют ее по-разному. Ainda assim, Там, ela se relaciona com a força облекают superior, свою связь a с chamam ней de в diferentes различные nomes, рассказы e и envolvem так sua далее. Это conexão уже com ela em diversas относится к narrativas культурному e assim por diante. Isso já обрамлению pertence ao enquadramento связи cultural da человечества с Творцом. conexão da humanidade com o А есть Criador. люди, E которые existem хотят эту связь pessoas раскрыть вживую. que desejam revelar E essa поэтому conexão они, de forma direta. Они требуют эту связь. E por Они isso хотят exigem сделать essa ее явной. conexão. Они хотят Elas querem torná-la раскрыть evidente, самого querem revelar o Творца, próprio Criador чтобы он para que проявился в ele них, se manifeste em nelas, как como проявился se бы, manifesta как проявляется diante перед ними delas um их conhecido, знакомый, um companheiro товарищ e и так assim por далее. То diante. есть так, как мы видим Ou неживую seja, assim como растительную, vemos a животную, natureza человеческую природу inanimada, в нашем vegetal, мире, animal e humana они no nosso желают mundo, eles проявления desejam uma не менее явно, manifestação чем não эти menos четыре вида clara do que esses quatro окружающей tipos нас nos rodeiam na действительности. realidade. Они желают, чтобы проявился еще и пятый вид действительности. Eles Высшая сила, desejam que também se Творец. И manifeste um чтобы она quinto tipo проявилась de абсолютно realidade, явно. a força В каком superior, o виде это Criador.
можно é говорить que об этом, ele se какие при этом есть manifeste de условия, maneira чтобы она absolutamente проявилась. Это clara. тоже надо выяснять. Но, в принципе, E есть такое em que пожелание forma isso человека, pode ser оно expresso, существует в нем, quais são as condições и para isso поэтому наука была aconteça. говорит о том, что если Isso também есть precisa такое ser esclarecido. стремление в Mas, em человеке, essência, значит, existe esse оно desejo no ser humano, может быть ele está наполнено. presente. E, portanto, a ciência Значит, можно afirma que se раскрыть tal Творца, aspiração надо existe просто na знать, pessoa, каким образом ela это pode ser делается, и preenchida. тогда ты Significa que o почувствуешь, как в Criador нашем pode ser мире, revelado, кроме неживого, basta растительного, saber como isso животного é и feito. Então você человеческого sentirá que além вида do inanimado существования vegetal, animal, еще humano, есть no nosso высший mundo, уровень existe ainda um nível superior, uma força que governa которая todos всеми ими eles e управляет determina и absolutamente определяет tudo, o абсолютно все, passado, o прошлое, настоящее и presente будущее. e o И futuro. это вся сила могучая, великая, все E essa força toda poderosa, существующее, всесущее, grandiosa, что называется, onipresente, por она assim dizer, pode se может manifestar e проявиться и revelar раскрыться ao ser человеку. humano. Вот наука Каббала и есть та наука, та система знаний, A которая ciência постепенно подготавливает человека к раскрытию Творца. da Kabbalah И é человек justamente o conhecimento, o постепенно sistema de его может aprendizado раскрыть. que prepara Вот gradualmente a это, pessoa в para a revelação do принципе, Criador, является предметом изучения permitindo и que aos poucos реализации. ela o revele. Да, Está понятно, claro, такое Dr. подробное Leitman. объяснение. Gostaria Ну de вот сейчас давайте perguntar рассмотрим como isso это все acontece dentro внутри de uma одного человека. pessoa, Вот есть такой dentro человек, de uma который pessoa e dos своими seus 5 5 sentidos, органами ощущения que ощущает sente o que explicou, вот os 4 то, что вы сейчас tipos de сказали, 4 вида matéria, e материи, para além и у disso него есть еще possui desejo стремление interno de внутреннее revelar a раскрыть força ту силу, которая que стоит за этой está материей, por trás да, desta причины matéria, всего a causa de происходящего. tudo que Вот, и этот acontece. человек начинает E essa обнаруживать в себе pessoa começa a желания, descobrir em они в si Торе написаны, desejos как, que na Torá описаны são как большой сброд. То descritos есть como uma это multidão, внутри ou человека желания, seja, которые, dentro da с одной pessoa стороны, há они desejos que, por um боятся lado, temem o Творца, а с Criador, другой стороны, они mas, por как outro бы lado, являются одновременно работниками são фараона. То есть como ради servos do себя faraó, используют. usados Вот, por это ela em как benefício пишется самая próprio. коварная Isso, como está такая escrito, é a нечистая força сила, impura клипа. mais traiçoeira, a То есть clipar. когда человек Ou seja, использует quando a связь с pessoa Творцом ради utiliza своей sua выгоды. conexão com o Criador para benefício próprio. Но Mas o que что это significa означает? que Что elas они têm o боятся Criador? Se o Criador é a Творца. qualidade de Если ação, uma Творец это força de свойство отдачи, emanação, это uma сила força эманации, altruísta de natureza, альтруистическая сила como природы, pode как ее alguém можно temê-la? бояться? Или они Ou так себе será не que elas não представляют? percebem О isso? чем речь идет? Assim, ou do que estamos falando? Дело в том, что мы можем использовать A связь с questão Творцом é que podemos utilizar a conexão com o Criador de forma egoística egoísta e ou altruística. altruísta. То есть я могу Ou seja, posso não me вообще никак не relacionar относиться com o к Творцу. Criador de forma Так вот, alguma, ou естественно, de то, что algum есть у меня. modo de forma А могу natural. Ou относиться к нему posso me так, relacionar com Ele как com o entendimento que с possuo, пониманием uma того, certa что forma de есть conexão, у меня определенный вид связи, de relacionamento. отношение к нему. Я хочу Queremos obter что-то algo заслужить от dele него. e Я queremos хочу revelá-lo, раскрыть его, entendê-lo, понять его. Я reconhecê-lo, хочу осознать его, я хочу заработать связь с ним. alcançar uma Я хочу conexão что-то com заработать ele, от этой ganhar связи. alguma coisa То dessa есть у меня conexão. отношение Ou получается seja, к a Творцу nossa чисто atitude para com o потребительская. Criador é Я como a de um требую от него. consumidor. Estamos a И exigir dele. тогда E мои então, связи с Творцом, они продолжение minha моих conexão com o эгоистических Criador é uma склонностей в extensão нашем das minhas мире. inclinações То egoístas есть no я уже nosso иду и mundo. дальше, как бы в Ou духовный seja, мир, avanço в связь свою с como Творцом, em и direção требую, чтобы Творец ao mundo espiritual, раскрылся conexão com o мне, Criador. E exijo que o чтобы Criador Творец se revele para mim, вознаградил que Ele меня me за мое recompensa стремление к Нему и por так minha далее. busca por Ele, e assim por diante. То есть я, в принципе, Então, боюсь Dr. Leitner, a pessoa Творца, tem medo do да, он Criador, великий в porque моих Ele é глазах, но grandioso за e свои действия, todo-poderoso которые aos я nossos выполняю, я olhos, требую, чтобы он mas мне através das платил. ações a Там pessoa дал мне exige Или que Ele вознаграждение в recompensa. этом мире, Quer seja или, neste поскольку мы mundo, como умираем тоже, eventualmente vamos то morrer, uma возможность recompensa no вознаграждения в mundo будущем мире. vindouro. И вот такое вот свойство E внутри esse tipo de человека, оно qualidade, uma называется pessoa большой chamada de сброд, который multidão, que требует exige uma recompensa do оплаты Criador, от Творца, от связи с Эгоистическое отношение к Творцу – это, uma atitude egoísta para com o это Criador условие é называется chamado de большим сбродом. multidão. Да.
А вот какая разница E между qual é a египтянами и diferença Большим Сбродом? Что хотят entre os египтяне в нас? egípcios Это e a тоже multidão? Египтяне хотят O просто que os хорошей egípcios жизни. querem dentro Без de nós, связи с Dr. Творцом. Leitman? Os Без всякой связи egípcios с Творцом, и apenas этого querem вообще- uma у них vida этого вообще boa, нет. sem conexão Это com o просто Criador, обычное doutor, потребительское sem qualquer отношение к нашему conexão com o миру, Criador. как у Eles обычных simplesmente людей. não têm isso. А те люди, É которые apenas говорят, uma нет, мы atitude будем выполнять то, consumista чего normal em желает от нас relação ao Творец, nosso mundo, como as pessoas заповеди comuns. E tem всевозможные, aqueles que dizem: то, что называется, желание Творца não называется vamos заповедями. cumprir o que o Вот, мы Criador будем deseja выполнять de эти nós, os заповеди, mandamentos но не для того, diversos. чтобы быть O que se подобными chama a Творцу, vontade do а для Criador того, é для denominado свойства отдачи и mandamentos. любви, Cumprimos потому что esses все эти mandamentos, заповеди, они mas сводятся к não возлюби para ближнего как nos себя. tornar semelhantes do Criador, Они na, говорят, нет, na мы qualidade будем, de doação e amor, porque todos esses mandamentos se resumem a amarás o próximo como a ti mesmo. Eles dizem, não usaremos todas essas ações para ganhar o mundo vindouro, por Вы exemplo. как-то рассказывали, что когда происходило исчисление колен, Uma vez вот ouviu было 12 dizer que колен, quando as tribos то foram Большой Сброд туда contadas, не вошел. então a Вы говорили, multidão что não 12 foi колен contada. это O как бы Senhor три disse линии que внутри temos as человека 12 по tribos, 4 que são como стадиям as três развития. Ну, linhas те, dentro кто de uma учат, они pessoa, знают, о чем com идет речь. 4 estágios de desenvolvimento. А Quem Большой estuda Сброд sabe это do вот que se не trata, входил mas в a это multidão não исчисление. То foi есть incluída что, nessa они вообще не contagem. относятся Ou к seja, isso исправлению? significa que Нет, eles Большой não Сброд fazem это, parte da correção. это Não. те A multidão эгоистические наши são желания, aqueles nossos desejos которые мы не egoístas que não желаем queremos брать из levar conosco ao Египта Egito. с Não собой, queremos поднимать elevá-los их de lá. оттуда. Мы Não не можем podemos провести их atravessá-los через pelo mar конечное final e море. Ansuf. И в итоге они, хотя и гонятся за нами, и пытаются нас силой E no возвратить final, в mesmo que eles nos Египет, perseguem e tentam nos forçar a voltar как ao бы Egito, идем дальше, nós а conseguimos em они frente, остаются в Египте и enquanto тонут, eles ficam no или Egito, тонут ou se в afogam no mar конечном море, final, ou или retornam ao возвращаются в Egito. Египет. Кстати, интересный момент. Dr. Вот Мидраш Leitman, Раба, там no написано так, что Midrash Большой Сброд, Rabá está escrito que a они grande дали коней multidão фараону forneceu для cavalos ao колесниц, faraó для колесниц para фараона, для suas того, чтобы carruagens, para que ele они погнали pudesse за, perseguir os filhos de за Israel. израильтянами. O que Что это significa означает, que что дали deram seus своих коней? cavalos? Что это O que духовно? isso Все significa отдают espiritualmente? любым Eles силам entregam tudo às forças egoístas para impedir для as того, чтобы pessoas que querem остановить тех sair do людей, которые Egito. хотят выйти из Египта. Интересно, что нигде не O que é сказано о том, interessante é что que надо não está escrito em nenhum уничтожить, lugar que essa стереть в força памяти deva ser эту destruída, силу, как, допустим, Амалек. apagada Да, da Амалек memória, это como por exemplo аббревиатура Amalek. Альминат Лекабель, Amalek é uma что означает abreviação ради de себя. Almenat То есть Lekabel, это que намерение ради significa себя. com a intenção de Вот, receber. так, вот этот народ, как seja, бы, вот такие виды желаний, их надо истребить. É a А вот нигде не intenção сказано, de что надо receber para si mesmo. истребить Portanto, именно esse большой povo, сброд. esse tipo То de есть они, desejo поэтому deve они ser на протяжении exterminado, mas em всей nenhum lugar истории está dito que a находятся multidão как бы deve рядом ser параллельно с теми destruída. людьми, Por которые isso eles постоянно permanecem ao longo de выходят toda a из Египта и história. постоянно Estão поднимаются presentes над ao своим lado, em эгоизмом paralelo com as в pessoas que estão желании constantemente saindo объединения, do Egito любви e se раскрытия elevando acima Творца в do этом egoísmo em direção объединении. ao desejo de união, amor e верно, но revelação do Criador. Nessa это união, борьба isso é человека correto, со mas своими essa é a luta da эгоистическими pessoa contra as suas склонностями, которые inclinações продолжаются в egoístas, течение всей permanecem durante истории toda a до história até их sua полного completa исправления. correção. То есть они, можно так Então, сказать, Dr. они Leitman, как pode-se волки, dizer que такие eles são чистители como в lobos, лесу, да, aqueles которые limpadores da каких-то больные floresta, желания. То есть que они нам limpam помогают desejos doentes, выяснить ou seja, eles свои nos ajudam a намерения каждому esclarecer человеку, nossas так? Да, intenções. мы не имеем права их Cada pessoa, уничтожать. certo? Мы Sim, должны não podemos просто двигаться erradicar, é вперед, proibido, несмотря temos simplesmente на que их avançar, сопротивление. apesar de sua То есть, resistência. еще раз, так, большой сброд, это они заставляют Então, человека doutor, a проверять, multidão правильно ли força он uma pessoa a выполняет verificar se está agindo corretamente. действия. А вот мы видели у Podemos себя mesmo даже, vê-los com os что nossos иногда встают estudantes. несколько человек, Pessoas que estão которые вместе с conosco há нами algum были tempo, de продолжительное repente время levantam-se в e группе dizem: и начинают amigos, говорить, vocês ребята, вы действуете не vão тем путем, no caminho вы errado, должны идти deveriam seguir outro по другому caminho. пути, Olhem, é смотрите, как assim que надо, deve вот ser так вот feito. по-другому. Только лишь Apenas выполняя cumprindo заповеди, os и ни в коем mandamentos, de случае maneira не alguma надо aprofundando-se em вникать в sua их essência interna. внутреннюю суть. Somente Только dessa таким образом мы forma можем podemos fazer o que é necessário. сделать то, что Eles надо. dizem И они isso говорят, de это todo всего coração. сердца. Eles Они simplesmente просто не não постигают compreendem o более nível высший superior уровень de propósito предназначения dos mandamentos. заповедей.
И мы видим это, как они E выступают, прямо nós vimos выступали como перед se нами. И так posicionaram, говорили. literalmente vieram até И nós в e итоге disseram isso, мы с no ними не final não согласились, и они concordamos ушли. com eles, То есть eles получается, partiram. что большой сброд это как когда человек осознанно Então, doutor Leite, a требует от multidão é quando a Творца pessoa exige uma recompensa оплату do за Criador свои pelas действия, suas иначе он ações. не готов работать. Contrário, Так? ela não está Но дело в disposta a том, что trabalhar, certo? в чем Sim, причина? mas a questão Если бы он é пошел qual a верой выше causa disso. знания, Se a pessoa seguisse com fé acima da razão, то он бы нашел encontraria бы forças para силы, чтобы continuar, действовать para дальше. doar, На amar, отдачу, на любовь, unir-se, на algo слияние, assim. на объединение, на что-то. Mas А se ela não если seguir esse он не идет caminho, на porque это, потому что internamente внутри ainda него não еще не созрела эта amadureceu настоятельная essa необходимость, necessidade urgente, то он então ela não tem o тогда que ему fazer нечего делать, e он permanece остается em seu в estado состоянии egoísta, эгоистическом sem своем, outra и у него alternativa. нет другого Ela выхода. não se Он torna становится Erev, тогда essa эрфраф, вот multidão этим большим mista. сбродом. То Então, есть это, в принципе, как doutor, é como Бала Сулам escreveu описал, Bala что Sulam, есть que há три três условия раскрытия condições para a Творца. То revelação do есть два из Criador. них они меняются, Duas delas когда есть mudam quando há необходимость, когда уже necessidade, подошло quando o время, tempo já а chegou. третье это, как бы он сказал, сод Ашем, то E a есть terceira é, como ele disse, só da Shema, ou seja, как-то Это высшая тайна Творца. да, высшая тайна Sim. Творца, то есть это o развитие, то maior есть если тебе segredo эта do точка Criador, o развилась, то тогда desenvolvimento. ты Se este ponto проходишь se через desenvolveu это em море, а você, если então нет, você то нет. atravessa Так? esse mar. Caso contrário, não, И certo, последний doutor вопрос. Leitman, Я правильно certo. понимаю, что в каждом человеке, в принципе, в Última каждой, pergunta. на каждой Entendi ступени corretamente que em cada духовного pessoa, em cada развития nível эти do seu желания, desenvolvimento большой сброд, espiritual, они esses desejos, a grande проявляются, multidão se и человек manifestam e должен a с nими, pessoa как вы уже deve, como o сказали, Senhor já бороться. disse, Вот lutar еще, contra может, одно eles. предложение Lutar в конце, como? как Como бороться? pode a Как человек pessoa может бороться? lutar? Это Isso сила é força воли, da это как? vontade ou Это quê? анализ своих внутренних состояний. É Это a постоянная análise работа dos с seus текстами estados internos. Рабаша и Баля É o Сулама. trabalho constante com os И textos de видеть Rabaj, в том, Bala каким образом Sulam, тебя это e все observar формирует, como tudo isso и как ты molda e como você отсеиваешь separa o que pertence do mundo externo то, что относится к e внешнему o que миру, pertence и ao то, seu и то, что mundo к своему interno. внутреннему. Каким образом ты отделяешь свойства Como Малхут от você свойства separa Бины. as propriedades E de вот таким Malhut образом das ты двигаешься propriedades вперед. de Binah. E dessa forma Задачи você любви, avança. As соединения, qualidades de объединения с doação, остальными amor, для тебя conexão, становятся все união com более os и более demais важными и tornam-se определяющими cada vez по mais сравнению importantes с e тем, determinantes para você, em comparação com a qualidade de buscar свойством recompensa, получить que вознаграждение, которое в originalmente тебе está изначально dentro de você. Ну и надо сказать, конечно, É что importante для того, dizer чтобы все это que para анализировать, analisar необходимо tudo быть isso, в группе é единомышленников, necessário иначе, estar em um конечно, grupo de pessoas com o невозможно. mesmo То есть эти propósito. желания, они не Caso могут просто contrário, isso é проявиться в одном impossível. Ou человеке, seja, если estes нет desejos não связи, podem интеракции с simplesmente другими se людьми. manifestar em uma pessoa, houver Спасибо conexão, большое. То есть я вижу, interação так com мы outras pessoas. действительно за Verdade. 15 Muito минут, ну, obrigado по por крайней lá. мере, не Nós знали, conseguimos, de fato, раскрыли тему, em но 15 minutos заинтриговали. pelo menos. Não sei se Ну, мы revelamos o tema, mas коснулись certamente самого главного. o А tornamos далее человек должен intrigante. Sim, tocamos no копать. principal, em ciência, e depois disso a pessoa deve Спасибо, и до continuar следующей explorando. встречи. Obrigada, até a próxima. Пока.